Волк, беги легко, через дюны самой глубокой ночью, под струение песка, скинув шкуру свою сорочью, уходя от погони, на волю ветров отпуская, бродяга, идя по пути, собирая свою волчью стаю. Смотри только вперед, за грозу за лесом, там пелена тумана снимает свою завесу, там ты один, сам с собой. Там твой голос прольется эхом, там во имя ветров шумерских, разрывая монгольское иго звенящим рассветом.